пристегни ремни, нам пора взлетать. Знаешь, это так легко, что-то снова отпускать. Думать, что другой город порешал все мои проблемы, знаешь, что и там, не там. Я так хотел тебе назад, но так боялся высоты. Как же я долго-долго ждал, как же я много-много пил. Только вот чаще придавал, когда находимся вдали. Как же я долго-долго ждал, как же я много-много пил. Ну, крест, крест, это слово свет. Кресало, ну вот тоже, это огонь. Когда нападает медведь, вот это спасение от него, от медведя. Называется медвежья дубинка. Ну, по-русски медвежья дубинка. Свинец зашел, надо попасть медведю сюда. И он сразу становится... Поражающий. Ну что, сегодня блины есть? Здравствуйте. Можно? Вам открыть? Да, спасибо. Один пошел. Давайте я оторву. Горячие, ничего себе. Такие бодрящие, чтоб не спать на дороге. Все проснулись. Перевод. Ну, бодрящие крики. Хей же, ну ходи по-русски. Хей же, пошли, пошли. Олени гоняют, ну людей также, чтобы не спали тут около костра. Надо работать, что-то делать. Спасибо. Михаил. А правда ж не знаю. Обалдеть. Так, угостите вас блинчиками. Ну, сейчас мы прокатимся. Поели только. Хватитесь. Я еду один, а они втроем. Нет. Как. Вот, и это. А направо, смотрите, как надо. Путь. Только путь, не путь. Вот так вот, смотрите. Все собаки остановятся и назад. Ты понял? Все запомнили. Право, путь. Вот так, громко кричим. Путь. Ну-ка, кричи. Все крикнули. Дань, давай. Путь. Вот. Научился бы сейчас, только проехал со мной. Путь это право. Путь, направо. Путь. Легко запомнить. Право и путь. А то собаки будут вас бояться, если вы будете молчать. Какой Симолян. Я думал, он устал. Добрейший. До встречи! Второй пошел! О, как круто! Смотри, сколько радости в глазах! Снег еще не растаял! Ура! Give it up or give it back.
мыслях. Ваня, у тебя? Ну, вслух не будем говорить. Все, когда это самое, животное гладит, да, они боятся. А глаза там волчьи. Вот так это же помесь. Он просто на волка похож, да. Смотри. Ну, это же скрещенный. Скрещенный, да. А почему? Приходила молодая, но приехала рано, не пускала сокола, и пробула рукава. На паянке не в сокольку накарывала, прилетите в сокольку, с сокольку далеко, там высоко и далеко, на родину стороне, на родину стороне, на родину батюшка живем. Он ведь родин, сударь, родин, но мы были постревой. Не пускает молодой, поздно вечером одну. Ах, веселье мои, веселье мои, веселье мои, веселье мои, веселье мои. Как голосовало? Провалился снег. Хоть, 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 хоть.